Всем привет! Приехала ко мне по гарантии Mazda CX-5. После ремонта суппортов появился стук. Стук суппортов. Буду выяснять причины и устранять. Машину вывесил, в основном стук идет от заднего правого колеса. Сейчас будем разбираться. Колесо снял. Стучит у нас. То есть направляющие здесь вообще ни при чем, мое мнение. Стук идет, корпус суппорта бьет об колодку. Варианты какие? Можно эту колодку подпружинить, просверлиться, поставить пружинку, она будет давить на колодку и стука не будет. Либо приклеить колодку к корпусу суппорта. Сейчас буду пробовать, какой вариант лучше подойдет. В любом случае, с этим суппортом поработаю, с остальными сделаю все то же самое. Направляющие. Все в порядке, люфта нет. То есть гремят это колодки. Я вот снял одну колодку. Сейчас я ее поставлю и покажу, как она гремит. Вот этот вот стук. Это нормальное явление для японцев. У японцев вообще в этом плане не продумано. Например, на немцах, на Audi, на Volkswagen, там стоит вот здесь вот на колодке такая пружинка, которая давит на корпус суппорта. Ну, то есть фиксирует колодку. На некоторых стоят, сейчас покажу. Вот это на примере Audi стоит вот такая вот пружина, которая также вот эту колодку наружную фиксирует. То есть на немцах эта система продумана. На фордах еще такая система есть. Ну а японцы сэкономили. Ладно, будем сейчас думать, что делать. Пошел вот таким путем. Посмотрим, что будет. Тремовский двухсторонний скотч приклеил к колодкам. Ничего здесь такого нет удивительного. На тормозных колодках ТРВ на всю плоскость колодки нанесен двухсторонний скотч. И колодка приклеивается к корпусу суппорта. Снял защитную пленочку. Сейчас буду устанавливать суппорт. Корпус суппорта почистил как мог ножичком и обезжирил. Суппорт установил. Сейчас вот этот скотч я подрежу лишний. Пока машина на ручнике стоит, чтобы приклеился скотч. Но стука уже нет. Метод рабочий. У меня большой опыт по устранению стуков в суппортах. Методы разные. Какой кому подходит, я уже определяюсь по ходу дела. Не стал я сверлить и ставить пружину. Здесь я вижу вот такой выход из ситуации. Подрезал излишки скотча. Видим, что сейчас все прижато. Но она намертво приклеится. Все будет нормально. То есть это никто не придумывал. Говорю, на колодках ТРВ скотч уже нанесен на всю поверхность колодки. Может быть, не на всех машинах, но такое я встречал. Эти у нас колодочки бюджетные, фирмы Sufix. В принципе, колодки неплохие, рекомендую. Сам на них ездил. Смотрим, что получилось. Все глухо, никакого стука нет. Вот левая сторона. Здесь сейчас такую же манипуляцию проведем. Итак, ребят,
Вторая сторона разобрана. Колодку обезжирил. Здесь тоже все почистил, обезжирил. Так, еще момент. Можно вместо скотча использовать силиконовый герметик. Естественно, ему надо дать время высохнуть. Ставим на герметик, ставим машину на ручник и даем какое-то время высохнуть. Час-два. Потом снимаем с ручника, и колодка намертво приклеена к суппорту. Но скотчем удобней. Тут сразу все приклеивается. Скотч на месте. Приклеен правильно, там где надо. Все собрал. Проверяем. Никаких стуков нет. Переходим наперед. Сделаем то же самое. Смотрим по переднему левому суппорту. Вот стук. Также колодка бьет по суппорту. Сейчас приклеим, и бить ничего не будет. Колодочку обезжирил, скотч нанес. Далее здесь тоже обезжирил, поршенечек вдавил. Да, хотел показать направляющие. У направляющих люфта нет. Стука тоже. Стук именно колодки. То есть у кого стучат суппорта, может быть несколько причин. Соответственно, тут нужен опыт, чтобы разобраться. Можно делать все подряд, а можно делать конкретно, что требуется. В данном случае вот я нашел причину, и я ее благополучно устранил. Отклеиваю вот эти красненькие ленточки, ставлю суппорт, здесь готово будет. И на другую сторону перехожу. По переднему левому готовый результат. Никаких стуков абсолютно нет. Передняя правая сторона. Стук есть, не такой сильный, как... Вообще всех сильнее стучало заднее правое колесо. В направляющих люфта нет. Колодочку вот. Проделаем ту же самую манипуляцию. Скотч наклеил. Суппорт обезжирил. Поршень вдавил. Собираем и проверяем. Суппорт на месте. Нету никаких стуков. Я добился, чего хотел. Машина собрана. Сейчас она постоит минут 15 на тормозе, чтобы все хорошо приклеилось. И поеду испытаю. Ну что, друзья, еду по той же самой дороге. Вроде все прошло. Клиент скажет, покатается. Стуки, которые я слышал, они прошли. По тем же самым кочкам проехался. Сейчас еще выйду на грунтовку, посмотрю, как. Еду по грунтовке. Вроде ничего не слышу. Специально не нажимаю на тормоза, качусь своим ходом, так скажем. Но никаких стуков нет. Значит, проблема решена. Данная процедура была сделана по гарантии. Денег с клиента я не возьму и не собираюсь брать, так как до визита ко мне ничего не стучало, а после обслуживания стало стучать. Ну, понятно, почему стало стучать. Потому что я там все вычистил. Вообще, на японцах часто сталкиваюсь с такой проблемой стучащих суппортов. Именно на японцах. Ну все, я думаю, на этой ноте стоит закончить. Подписывайтесь на канал, ждите новых роликов. Всем пока!